Заходим в наш ЖК. Девять этажей. 9 этажей. Да, очень важно. Почему важно? Потому что 9 этажей. Не 7, а 9. Вон, да. Это тоже хорошая вещь. Ну, не вещь. Как успехи? Да пока нет. В общем, решили пешком пойти. Лифт все выше и выше выезжает. Да уже фиг с ним, уже дойдем нам на 4. Пусть себе едет. Собираемся в Крабовое ущелье ехать. Скорба. Лучшего воина Скорбов. Здесь я обещал показать. Это не аквапарк, это оказывается аквазона от ближайшего отеля. 4-звездочного отеля. Бассейн, там пара горок.